Здравствуйте, зрители. Как э, карты Таро ответили бы на вопрос, есть ли на самом деле Путина план взять? Да я не, не думаю, что он откажется. Там может быть какая-то ротация, потом пойдут опять, поэтому я не могу сказать, что это отложено. Больше, как требуется, то ли поддержка, то ли оружие какое-то, чтобы возобновить. Поэтому сейчас такая условно-минусовый отказ для того, чтобы подтащить и попробовать снова. Поэтому не, я думаю, что это неправдивая информация. Волчанск, Харьковская область, этому населенному пункту угрожает пация, эм, взятие, окружение. Здесь все такая же угроза как бы есть. Нам показывают, что город в осаде, будет в осаде до того, пока они зайдут. Поэтому, опять же, отказа здесь нет. Там Харьков ожидает большая эвакуация? Харьковская область, чтобы люди не пострадали? Я вот прям не вижу, знаете, это не как большая оккупация, здесь угроза и больше всего, что люди сами будут выезжать. Будет ли что-то, что прям связано с тем, что всех будут вывозить, ну точно, что не в ближайшее время, а дальше, да, вот позже будет вот подобная угроза, и я так понимаю, что потом будет. Сейчас вот на данный момент нет, это больше добровольные люди не выдерживают и выезжают тоже скажу вам, что это не массово. Там больше как безопасность, может, новости, которые тревожные, и вот от греха подальше. Происходит на севере страны. Это не обманный маневр, чтобы наступить на юге Украины. Одесса, Одессе угрожает что-то в связи с событиями, которые происходят в Харьковской области. Но сейчас нам вообще дают, что говорить о том, что они сейчас пойдут на Одессу это иллюзия. Опять же, нам почему-то все время говорят о ресурсах. Не знаю, что там в России про ресурсы сегодня целый день, они говорят для вас с нами. И сейчас как бы иллюзия. Не по Сеньке шапка, другими словами, это как планы, которые на потом. Но на сейчас точно нет. Успехи расистов побуждают союзников по НАТО отправить военных в Украину для обучения украинских войск. Какая вышла новость? Военная НАТО этим летом будут на территории Украины обучать украинских военных? Скажу больше, что это уже как решение, которое есть принято на максимально высоких уровнях. Вот прям тема ⁇ обучать ⁇ помнишь, ты спрашивала, по-моему, месяца несколько, а то я говорила, что как обучать, да, вот я это вижу, но как они как воюющие, пока я не вижу. И опять нам о том, что прям передавать тайные знания, передавать какое-то там супермастерство военное и так далее. То есть опять нам обучение. Не удивлюсь, есть ли уже какое-то количество даже, может, у нас есть. То есть они как-то работают. Поэтому да то, что военная НАТО находится на территории Украины и обучает украинских военных, втягивает Европу в войну. Ну, как бы это ни звучало, я думаю, что э, как осветители, как те, кто дает информацию, вот опять нам про, э, про обучение, про какие-то таинства, то есть на уровне обучения, да, вот на уровне обучения, да, то есть передавание знаний, тут больше как передавание знаний, передавание мудрости, это не о том, что вот э, здесь нет, что они как воюют, здесь есть, они как э, учат, вот все-таки вот здесь другая роль, роль учителя. Боец отдельной механизированной бригады, штурмовой бригады М-24 Айдар э, написал, что на границе с Сумской областью россияне что-то планируют. Технику подтягивают, но не настолько близко, чтобы можно было э, ударить. Э, мы э, можем будем наблюдать большое наступление России на территории Сумской области? Я думаю, что это будет. То есть это то, что подготовка подходит к концу. Поэтому э, я думаю, что там будет движение по-любому. Вот просто без варианта. Те деньги, которые США выделили в Украине, они уже в Украине, они работают, они есть. Мы сможем с помощью этих денег защищаться при таком наступлении. Я думаю, что да, это как раз то, что даст в принципе нам силы, то, что даст какое-то преимущество. Но здесь сразу же нам говорят, что не шай единым. Опять же, я так понимаю, что здесь о других странах, которые тоже там что-то дают, и вот это и поможет нам выстоять. Появилось тоже сообщение. Зеленский сказал, что можем, Украина может потерять Харьков, если не дадут две системы Патриот. Жизнь этого города, и судьба этого города зависит от этих систем Патриот. И дадут ли их? У ну, давай начнем с конца. То есть дадут ли? Да, дадут. Так. Здесь обязательно дадут. Зависит ли это вообще как защита от Вот частично да, то есть здесь все-таки не прямая, там кучу всего нужно, чтобы было, чтобы защищать именно Харьков, частично да, оно сыграет свою роль, но прям это не главное, поэтому, то есть, что прям Петриот все это защитит, там сразу дают, знаешь, так грубо, но... Mm -hmm. что что это иллюзия, много чего нужно. Вот так. Что не только от этого зависит все. Да. Ирпень, Буча, Киев и Север Киевской области им угрожает что-то событиями, которые потенциально могут происходить в Сумской области? У нас сегодня нет. Нам прям дают сразу четверку мечей, что нет сил, не, нет ресурсов, и так, как было, уже точно не пойдет. То есть здесь не будет вот этой внезапности, вот не будет того обмана и так далее. И вообще-то куча всего поменялась, и это вообще нереальный план. Поэтому мой ответ нет. Вот прям то, что дает до Киева, мой ответ нет. Вні раді зареєстрували законопроект про скасування позбавлення волі за ухилення від мобілізації. Було від 3 до 5 років. Тобто, якщо ти не йдеш воювати, е, то сідаєш в тюрму. Замість позбавлення волі е, підвищили штраф до 85 тисяч гривень. або громадські роботи питання таке: вже через рік усі чоловіки країни будуть в боргах. Чи будуть вони в боргах? Тут е, говорять, що будуть боротися за своє право, притом не тільки боротися, а доказувати. Я думаю, що зараз піднімуться адвокати, юристи і ті, хто в принципі за це відповідає, і ми будемо просто в якихось довгих процесах, довгих судах і так далі. Так що це більше якби довгі процеси, відстоювання прав і така напружена ситуація. Україна може бути в НАТО. Раніше 28-го року, чи це буде виключно, так як кажуть, на цьому до 28-го, чи після? Даже здається, що це буде після там дуже багато факторів. Насправді ми не можемо бути в НАТО, бо вибачте, мені лицем не вийшли. І... Саме через те, що якось ми повинні доказати, підтягни, підтягнути може якісь стандарти. Да? Ми, ми якби як переможці, так. А от попажу, може в нас там, ну знаєш, як чому я сказала, лицем не вийшли? От є якісь норми, да? і саме оці норми, от зараз вони для України взагалі. Ну вони недосяжні. Ми не можемо е, зараз працювати над нормами, бо в нас зовсім інші, е, більш важливі справи. Так що, вибачте, мені якби нам не хотілося бути в НАТО, нато зараз не на часі для того, щоб зараз Україна цим, цим займалася. Останнє питання сьогодні з'явилася новина про те, що аеропорт Львів може відновити роботу як тільки небо над Львівщиною буде закрито європейськими партнерами. Чи можуть до кінця цього року відкрити Львів як аеропорт в Україні? Аероворота? Ну, Ви знаєте, перший раз показали, що так. Це не вирішене питання, зразу скажу. Зараз це, це право відстоюють. Е, я наскільки розумію, там доволі серйозно захищать, там не декілька там взагалі щось дуже можна. Я наприклад не здивую, що цей захист візьмуть країни поряд, бо тут, знаєте, як, як ті, хто підтримують, вони дають, і це ще йде саме на рівні перемовин. Це от, але дуже схоже на те, що щось подібне буде. Якщо тут погоджують, то більш так, чи ні.